Сейчас хотелось бы вернуться к теме установки 1С сразу на все машины. Как помните, мы это сделали с помощью домена через групповые политики. А что делать, собственно, если у нас нет домена, у нас не доменная структура, но все же хочется всем пользователям обновить 1С и не бегать по компьютерам. Даже если их 10 штук, все равно это как бы тяжело, это лишняя затрата времени. Вот. Что делать в этом случае? В этом случае есть еще один способ установки 1С сразу на несколько рабочих станций. Называется административная установка. Значит, перейдем на рабочую станцию нашу и зайдем в нашу папку «Админ». У вас тут в дополнительных материалах есть папка «Install» с пометкой «Административная установка». Давайте ее скопируем на рабочий стол. Что-то доступ пропал. Ну ладно, не будем-то заморачиваться, откроем ее тут. И для того, чтобы вот эта папочка заработала, ее нам с вами нужно настроить. Давайте ее положим на сервер для удобства. И запомните, что сейчас с доменной структурой ничего не связано. То есть мы про домен не говорим вообще. У нас, считайте, обычный компьютер. Так, и тут нам надо ее немножко настроить. Итак, первое, что мы с вами делаем, это мы настраиваем вот этот файл, открываем его с помощью блокнота и выставляем путь. Это путь к нашему серверу, к этой папке. Далее расшарим папку. Перейдем в расширенную настройку, общий доступ к папке, разрешение. Пускай будут все с полным доступом, чтобы не заморачиваться. Так, доступ по сети к этой папке есть. Давайте список баз. Скопируем его, ставим в папку обмена. И давайте ставим его сюда на сервер. Пока она думает, нам с вами нужно скачать 1С. В предыдущей версии мы с вами, когда ставили версию коммерческую, ставили вот такую версию, а сейчас мы давайте скачаем немного другую версию. Давайте вот эту скачаем. И также, значит, вот это вот C-Start удаляем. И скопируем его вот из этой вот нашей свежей, как бы, версии 1С.
Сейчас я это делаю, а потом объясню попозже, как это все работает. Так, версия 1С у нас скопировалась уже. Теперь нам тут папочку это нужно назвать 1.1.9. Все удаляем отсюда. И загружаем сейчас туда вот это вот. Так, берем. Сейчас его перекопируем и распакуем вот сюда. И смотрите, я сейчас тупо занимался подготовкой вот этой вот папки под конкретные нужные, конкретные версии. Папочка install у нас. К ней нам нужно получить доступ через сеть. Вот мы получили доступ через сеть. Вот этот ярлык мы с вами отправляем на рабочий стол данного сервера. Обратите внимание, что тут на сервере как бы нету. На сервере у нас его нету. Мы его не ставили. Сейчас поставим. И нажимаем на вот этот вот сетевой ярлык. Запускаем. Видите, пошла установка 1С. Это не важно, в принципе. И вот второй раз запускаем. И во второй раз оно уже ее устанавливает. Видите, появилось окошко, что список баз пуст. Давайте список баз отсюда положим нашу учетную запись. Они, в принципе, все равно тут не будут работать, потому что тут прописаны локальные пути. Вот. Это пока удаляем. То есть мы в папке install, который зашли по сети, просто тупо нажали на этот значок, и 1С нам проинсталлировалась. Давайте сделаем то же самое уже на нашей рабочей станции. Давайте, значит, удалим нашу вот эту вот коммерческую версию, которую мы поставили. Может быть, пока немного непонятно, что я делаю. Вот, сейчас все я вам покажу. Что за фишка такая. Может быть, вы сейчас поймете сами. Вот, удалили и видим, что у нас есть папочка есть, а в ней ничего нет, только conf и hasp.conf. Ее вообще, в принципе, можно удалить. Это как бы учебная версия. Мы не обращаем на нее никакого внимания. Значит, заходим в сетевой каталог наш. И делаем, в принципе, то же самое. Нажимаем на ярлычок. И вот, как видим, идет установка. То есть автоматически я никакие сетапники тут не нажимал. Я просто нажал, как бы, по сути, свой ярлык запуска. И она автоматически у нас сама проинсталлировалась. И вот она у нас запустилась. Если мы посмотрим сейчас в Program Files, то увидим, что вот она у нас поставилась.
Вот и поставилось как раз 119 релиз. Мы можем запустить. Лицензию она цепляет Hasp с менеджером. Все работает. Смотрим. Версия вот она, 119 версия. И вот, кстати, еще информация о лицензии. Показывает, что сетевой Hasp на 50 вот этих пользователей получил клиентское приложение. Теперь смотрите. Мы с вами сделали вот это вот. Все работает, все запускается. Вдруг выходит новая версия платформы. А у нас компьютеров, допустим, 50. Смотрите, сейчас мы нажимаем, и запускается у нас вот эта 119 версия. Вдруг, к примеру, вышла новая версия платформы. И что же мы тогда делаем? Мы берем, заходим в нашу папку install. И тут создаем новую папку с названием вот этой вот новой версии. Давайте посмотрим, какая она у нас. Ну, вот это вот последняя самая. Делаем папку с названием в нашем вот этом сетевом каталоге. И распаковываем туда все содержание данного архива. Вы вот это сделали только на одном компьютере, в сетевой папке. Все. А теперь на всех рабочих станциях, когда пользователи пытаются открыть базу, свою стандартную, просто открыть, видите, что происходит? Автоматически начинается установка новой версии 1С. Но, к сожалению, требуется перезагрузка. Мы соглашаемся. То есть, как только мы положили туда новую версию и на рабочей станции попытались запустить 1С, оно сразу начало запускаться. И вот, пожалуйста, даже без перезагрузки. Включаем ее в режим предприятия. И смотрим. Вот, пожалуйста, видите, она уже открылась в другой версии. 13.31. Потому что эта версия была автоматически установлена на все рабочие станции. Вот, даже открыв программы и компоненты, мы видим, что еще одна версия 1С была автоматически установлена. И то же самое на сервере. Если сейчас мы попытаемся открыть, она автоматом поставит новую версию. На перезагрузку не обращаем внимания. Пользователь, конечно, пугает сообщение перезагрузки. Можно, конечно, предупредить, что перезагрузка не потребуется им. Тут мы тоже видим, что автоматически поставилась еще одна версия. Вот, видите, да. Мы нажали значок, поставилась вот эта версия, а теперь поставилась вот эта версия. И мы можем посмотреть, как она у нас выглядит теперь. Смотри, у нас есть учебная версия, да, мы ее не трогали. Мы работаем сейчас с коммерческой. Вот они, две коммерческих версии и стоят. Для них, соответственно, NetHost общий. И вот эти вот версии поставились. При запуске, я вам говорил, выбирается автоматом самая последняя версия. И в чем тут же вся фишка-то? Как же работать? Еще раз. Вы, значит, берете. И когда у вас нет никакого домена, у вас обычная локальная сеть в организации, и вы хотите, чтобы автоматом всем пользователям выполнилось автоматическое обновление самой платформы 1С, вы делаете вот так вот.
Вы, значит, создаете папку, которая называется install. Я ее сделал, например, на сервере. Помещаем, значит, туда несколько служебных файлов. Про них сейчас я расскажу. Самое главное, вы берете, делаете папочку с номером версии и туда скидываете, собственно, вот этот вот весь архив с версией. И потом на рабочих станциях, когда, например, первый раз вы ставите там 1С-ку, вы устанавливаете вот так вот из сетевого каталога с помощью сетевого ярлыка. И, допустим, на все свои там 20 машин вы поставили вот так вот все через вот этот ярлык, через сетевую папку 1С. А затем, когда вышла новая версия платформы, вы, значит, просто создаете папку, называете ее точно так же, как называется новая версия, копируете туда, соответственно, весь архив с версией. Вот, и как только все пользователи пытаются открыть 1С-ку, им сразу автоматом ставится новая версия платформы. Вот и все. Вот так и работает это обновление. И это действительно здорово. Это реально может вам сэкономить фактически несколько часов вашей жизни. Если мы, допустим, вот в этот сетевой каталог сейчас бы поместили еще какую-то более новую версию, более новый релиз, допустим, когда там выйдет 1300, например, какой-нибудь, мы точно так же сделаем третью папочку, положим ее, и как только мы на рабочих станциях попытаемся запустить 1С-ку, она нам тут же поставит вот эту вот новую версию. Это значит, когда нету доменной структуры и нету групповых политик. Называется это все административная установка. То есть первый вариант — это была установка через групповые политики. Тут как бы отличие в том, что первоначально нужно всем ставить ее руками, а потом она уже будет автоматически обновляться. В версиях до 8.2, например, в версиях 8.1, более старые версии, там немного по-другому работал этот механизм. А тут этот механизм как бы работает более хорошо. Но согласитесь, что узнать про него практически невозможно, это просто надо знать. Это кто-то должен вам об этом рассказать. Узнать о том, значит, что есть такой способ. Теперь давайте детально разберем содержимое вот этой вот папки. То есть вот эту вот папку я вам прикладываю в ваши дополнительные материалы, которые вы получите. То есть инсталл. Вы эту папочку копируете на какой-то сетевой ресурс, выбираете вот административную установку. Она не должна обязательно так называться, это просто я для удобства назвал. Вот этот вот файл можете, в принципе, не трогать. Вот этот вот желательно взять из самой последней версии 1С. То есть, если у вас есть какая-то развернутая уже 1С более новой версии, берете просто этот файл, заходите в папку, в Common, и берете вот этот вот один файл cstart. Хотя, в принципе, для всех версий будет одинаковый. И редактируйте вот еще вот этот вот файлик. Указывайте именно путь к тому сетевому ресурсу, где валяется вот этот вот ваш каталог административной установки. Это папка install. И, значит, закачивайте в папку нужную вам версию 1С и все. И она автоматически как бы будет установлена на компьютеры пользователей. Вы видели, как я это сделал. Вы можете слушать меня 10 раз. Просто взять, попробовать и посмотреть, как это работает. И понять все-таки, как замечательно это все работает. То есть, если у вас недоменная структура, вы можете даже в какой-то один выходной поудалять у них все 1С-ки и сделать все вот, как я вам показал. И понять, насколько это просто и как это удобно. Когда вы можете только в один клик распаковать эту 1С-ку, и она автоматом всем поставится. Это очень удобный вариант, если, конечно, у вас нет групповых политик. Итак, на этом пока все.